Сука, блядь! Из берегов. Как сообщили представители властей, разгул стихии в Хашорском районе привел к обрушению автомобильного моста, из-за чего несколько сел оказались отрезаны от большой земли. Жертв нет, однако региону был нанесен значительный материальный ущерб. В стране также возможен дождь, плюс 21 градус. Всем всего доброго. Переверток. Валик такой стоит там. Ну, красиво. А, видите, я говорю, что там у меня... Я прорвался между толпами дебилов и фейков. Чем выше ты, тем больше время, тут же тысячи годов. Я говорю о себе больше, чем знаю, как странно, ведь говорят, что я никто. Ёб твою мать. А куда, блядь? Нагорская. Ладно, стой.